Устройство Экстралор создано для того, чтобы помочь людям, страдающим от храпа, преодолеть этот недуг. Вот смотрите, на первый взгляд он напоминает детскую пустышку. И это не случайно, потому что вот этот большой фиксатор, в случае как и с детской соской, служит для того, чтобы не дать проглотить прибор во время сна. Второй фиксатор, поменьше, располагается между зубами и губами человека, для того, чтобы вот этот ложемент фиксировал язык в правильном положении. Вообще-то Экстралор помогает справиться не только с храпом, но и с внезапными остановками дыхания во время сна, а при длительном использовании даже со скрежетом зубами. Естественно, перед использованием Экстралора необходимо сполоснуть, а после использования промыть чистой водой.